Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами я, Юрий Тютченко, кандидат ветеринарных наук, и в этом видеоподкасте рассмотрим, почему молоко от некоторых коров имеет неприятный запах и вкус, и можно ли это устранить. Данный вопрос достаточно актуальный и достаточно часто меня спрашивают на эту тему. Молоко очень гигроскопичный продукт, и оно способно впитывать все запахи. Некоторые химические и ароматические вещества, которые находятся в корме, тоже способны попадать в молоко. Это меняет и вкус, и цвет молока. Например, при поедании коровой в больших количествах молочаев молоко приобретает розоватую окраску, желтую от ботвы моркови. При скармливании коровы осоки оно бывает водянистым, бледным. Я не буду перечислять сейчас все травы и корма, от которых меняется вкус и цвет молока. В литературе описано достаточно много таких случаев при поедании каких кормов, как меняется цвет, вкус и запах молока. Но это больше теоретические случаи. Это надо, чтобы корова постоянно поедала эти корма. В реальной жизни так практически никогда не бывает. Бывает, что корова случайно набредет на участок с повышенным количеством полыни или какой-то другой травы. Но и это не факт, что у нее при этом как-то изменится молоко. По крайней мере, это уловить достаточно сложно. Некачественные корма тоже могут влиять на запах и вкус молока. Но все это относится к такой, почти неуловимой категории, что вот что-то не так с молоком. Вот молоко от той коровы, мне кажется, вкуснее, чем это. Бывают случаи, когда молоко конкретно воняет или отдает навозом. Чаще всего это связано с несоблюдением гигиены и санитарии. Неподмытое вымя, некачественно помытое оборудование. Или если стакан доильного аппарата упал на подстилку, то в него может засасываться все, что там рядом было. Чтобы молоко не имело запаха навоза, надо очень тщательно следить за чистотой всего процесса доения. Начиная от подготовки вымени к доению и заканчивая сдачей его на молококомбинат. Это все в руках человека. Особенно часто такие ситуации бывают при подворном сборе молока. Одна хозяйка аккуратная, другая нет, но когда молоко сливается в одну емкость, то хватит пару 3-литровых банок молока с запахом навоза, чтобы потом молоко из всей бочки воняло. И никакая пастеризация эту ситуацию не изменит. Есть еще случаи, когда вкус и запах молока не зависят от кормления, а зависят от гормонального статуса коровы. Причем этот статус может меняться на протяжении всей лактации. Так, в начале отела запах и вкус молока может быть один, а в конце лактации уже совсем другой. Гормональный статус у коровы может меняться и от отела к отелу. Следует сказать, что запах и вкус молока с возрастом коровы меняются, причем далеко не в лучшую сторону. То есть был в молоке какой-то неприятный запашок, а с возрастом коровы этот запах может стать еще более противным. Как с этим бороться? А никак. Это как запах пота у человека, его никак нельзя поменять. Есть исследования, что люди в большинстве случаев выбирают себе пару и живут долго и счастливо, если им подходит запах пота партнера. Я не имею в виду запах такого конкретного ядреного пота, а запах чисто вымытого тела. Вот так и с молоком. При выборе коровы надо обязательно пробовать молоко на вкус и на запах. Притом как в холодном, так и в теплом виде. В теплом состоянии больше всего проявляются посторонние запахи и привкусы. Как я уже сказал, что качество кормов и определенные виды трав способны менять цвет и запах молока. Но это не критично. Яркий пример этому, если взять, например, деревню, где на одной улице держат хотя бы коров 30. Уже при таком количестве коров будет соблюдаться железное правило, что у пары-тройки коров будет молоко, что называется, очень вкусным, и у такого же количества коров будет молоко, которое вам не понравится. Хотя все владельцы кормят своих коров приблизительно одинаковым кормом, и пасутся эти коровы, как правило, в одном стаде. И даже если дополнительно корма где-то ночью берутся, то тоже всеми и с одних и тех же полей. Если в качестве примера взять ферму, где содержится много коров, то там будет наблюдаться точно такая же картина. Все коровы едят один и тот же корм, но доярка отлично знает, от каких коров себе лично молоко брать, а от каких нет. А что касается запаха навоза, то, как я уже сказал, что это признак нарушения регламента доения. Проще говоря, что там где чисто, то там молоко навозом не воняет. Вот и все основные моменты, что касается запаха и вкуса молока. А пока на этом все. Здоровья вам и вашим коровам. Подписывайтесь на наш канал и до новых встреч!